Довольны и игрой, и результатом. То, о чем мы договаривались, мы выполнили этот план. Сыграли дисциплинированно в дисциплинированном защите, в нападении, создали для себя моменты, попали в свои броски. То есть ну, мы заслужили эту победу, мы были сильнее соперников. Спасибо нашим фанатам, которые приехали. Это ну, немаловажный фактор нашей победы сегодня. Они нас поддерживали, ну, играли как дома, можно сказать. У вас сегодня супер игра. 25 очков, 5 из самых троечковых. Особенно, я бы матч, что вы с этом просто Я всегда устраиваюсь на каждый матч, ну, с кем бы ни играли. Были возможности, я бросал по попадал это хорошо. Да, я бы хотел продолжить мысль Паши Бабенко. Он действительно правильно сказал, что сегодня выиграл прежде всего команду. И тому свидетельство количество наших ассистов, это уже Паша их 7, а всего 20 ассистов. Против команды соперника вроде тоже неплохо, 18 я вижу. Но... Вот именно движение мяча, командное взаимодействие, нападение выводили игроков на чистые броски, но несколько эпизодов были такие, что попали на последних секундах достаточно сложные броски, но сегодня бросок прошел, процент из-под кольца был тоже неплох. И в целом команда в защите выглядела достаточно желаемой работой, хотели работать в защите. Везде успевали, перекрывали углы, откуда мы знаем, что игроки команды Черкассы очень сильны в своих снайперских возможностях, поэтому была задача перекрыть эти все углы. Ребята успехом, с успехом с этим справились. И я думаю, как результаты следственно наша заслуженная победа. Я не когда у нас перемога, секунд, против всего Ну, я не знаю. Мы играли в свою игру, так как нам позволял, наверное, соперник прежде всего. Мы старались создать ему на нашей половине в защите сложности, как это у нас получалось, наверное, тоже следствие того, что у нас более ровно прошла игра. Мы по ходу все игры вели и не было спадов, что самое главное не в пример предыдущим некоторым играм, когда я отмечал, что мы играем волнообразно. Сегодня была более ровная игра. Мы держались в расстоянии 8-10 очков практически весь матч. Это говорит о очень хорошей тенденции. чтобы она продолжалась. Будем этим дорабатывать и работать. Я хочу поздравить всех наших зрителей, болельщиков, особенно группу фанатов, которые приехали, тоже действительно нас сегодня поддержали. Очень было приятно слушать их поддержку. И я так услышал, что, наверное, они нашли общий язык с вашими фанатами, потому что перекрикивались, такие речевки были. Благодушный, благожелательные, дружелюбные. Мне понравилась атмосфера в зале, все было сегодня замечательно. Всех с победой, спасибо. Что, игра была тяжелая, как и последняя игра у нас. Мы не могли ничего забить. Ну, даже не проблема в дальних бросках, потому что с дальними бросками 33% это не худший процент. Двух не забили, плохой процент. Повторяем одни и те же самые ошибки, которые повторяли и прошлое, и позапрошлое К сожалению, команда Запорожья сегодня играла очень хорошо. Что еще сказать? Я даже не знаю, что сказать. Такой... Спасибо фанатам, что поддерживают нас даже в такие сложные времена, как сейчас. Все. Пропустили в первой четверти очень я не помню, сколько там их было, наверное, 4, 5 трехочковых, Притом, такие хитренькие, как в стиле Запорожья всегда, просто обманули, где-то Дмитрович срывал, где-то где, Авдеенко, где просто обманули на, на, коротеньких связках, Притом, много об этом говорили, смотрели на видео, показывали, и не первый раз же уже играем с Запорожьем, все равно, тем не менее, вот на этом высоком баскетбольном IQ опытных игроков Запорожья эти трехочковые мы пропустили И потом уже, в принципе, вот этот разрыв счета держался всю игру, и приходилось все время выступать в роли догоняющих, и как только подбирались, а... Запорожье уже забивало в этом случае какие-то... Ну, сколько сегодня они забили мячей просто под сирену, под завершение времени на атаку. Это как бы так то, что по забитым пропущенным. Вот, вот, вот эти броски, которые... Где-то где-то на просто на удачу залетели, где-то на хитрости, опять-таки на удачу везет сильнейший. Наверное, так. Вот, это если как бы оценивать вот, разницу в счете. Если то, что касается игры, э, ну, во-первых, немножко подустал уже от э, повторяющихся ошибок. И тут э, крути, не крути, они все равно будут. И сезон этот надо... Надо еще немножко где-то набраться терпения. Если так вообще оценивать первый круг, честно сказать, ну сейчас уже можно да, по завершению первого круга говорить, что мы дали э, возможность нашей молодежи поиграть в первый круг. Однозначно мы видим, что нужно качественное усиление, может быть даже замена э, в пятой позиции и в первую очередь в первой позиции. Нам нужен там, игрок, который будет стабилизировать игру в нападении, который будет доводить все то, что мы готовим на тренировках до, э, до того, чтобы оно исполнялось во время игры. Вот я думаю, что к началу второго круга у нас будут изменения небольшие в составе. Вот, постараемся качественно улучшить эти две позиции, две определяющие позиции. На сегодняшний день, э, как бы я говорю еще раз, что радуемся тому, что в, в первом круге, в то и дело. Практически в каждой игре сыграл выстрел кто-то из молодых игроков. Там, где они сыграли и выстрелили не в одиночку, а где-то 2-3 человека сыграли хорошую игру, там мы смогли или побороться за победу, или эту победу взять. Там, где опять-таки это все нормально, как молодость, нестабильность, там, где этого не было, там, где поодиночке одиночке выстреливали игроки, к сожалению, получили вот эти вот поражения. Уверен, что ко второму кругу все изменится, все наладится. У нас сейчас будут две кубковые игры, там, где мы попытаемся уже к этим играм, может быть, не к первой, но а к второй уже иметь а, качественное усиление в тех позициях, о которых я сказал.